Добрый день! Сегодня мы поговорим о самом простом. О том, с чем в целом никто не спорит, но каждый в отдельности понимает по-своему. О том, чем можно и сохранить, и возродить, и погубить. Итак, о любви к природе. Начнем с корней. Истину, что природу нужно любить, мы познаем еще с детского садика. Но как не поверить Марии Ивановне, которая так сладко читает сказку перед сном? А какие она интересные картинки с цветочками и бабочками при этом показывает. В школьный период подход к природоведению становится серьезней. В стремлении к новаторству хороший педагог всеми силами старается погрузить своих учеников в атмосферу настоящей природы. И не всегда с выходом на оную, зато методом ее природы, креативного воссоздания. Ладно, если средствами мультимедийными, но, увы, бывает и с помощью натуральных пособий, еще не потерявших запах леса, из которого эти самые наглядности были изъяты. Нередко в ходе прошедшего накануне зеленого урока, с участием классов, которым было отведено время для привития экологического сознания. Ну, кто из школьников не участвовал в таких вот десантно-экологических операциях? В тех самых, в которых бережно-трепетное отношение к миру живого должно было родиться как-то само по себе, из кислорода, веселого настроения, красивого пейзажа и из оторванных от экосистемы трофейных кусочков. Родители. Чаще всего от обучения любви к природе они самоустраняются в силу своей занятости. И, возможно, это хорошо. Особенно в том случае, если мама и папа регулярно выгуливают своих деток на природу и при этом не злоупотребляют чрезвычайно активными проявлениями к ней, к матушке, своих вырывающихся из глубины души чувств. Рано или поздно мы вырастаем. И вот непреложные истины из учебников, проверенные временем лозунги и впечатления от зеленых уроков крепко-накрепко укладываются в сознание. В нужный момент правильную мысль всегда можно взметнуть, использовать в острой дискуссии с единомышленниками или как выражение своего отношения к очередному, вскрытому телевизором экологическому беспределу. Взметнуть и вновь бережно уложить до следующего громкого инфоповода. А вот когда мы с вами остаемся один на один с искушением воспользоваться природной приятностью, правильные истины почему-то часто не срабатывают. А что уж говорить о случаях, когда к острому взаимодействию с миром живого нас подталкивают интересы бизнеса или специфично понимаемые нужды государства. Вроде любим природу, но избирательно. Так и тогда, когда нам это комфортно, а иногда и вовсе довольствуемся чувством любви к природе в самом что ни на есть гастрономическом смысле. Так как же? Как сделать, чтобы всеми нашими делами и помыслами управляло чувство личной невозможности навредить природе? Ни при каких условиях. Чтобы мы в муках размышлений, а лучше подсознательно, из множества вариантов жизненного поведения выбирали самые природобережные. Нужно сомневаться. Разбирать по винтикам привычные истины. Анализировать причинно-следственные связи в экосистеме человек-природа. И тогда доброе отношение к ней станет просвещенным, а значит и осознанным. Сразу оговорюсь, что речь пойдет именно о природе, а не об окружающей нас порой среде, где природного только-то и осталось, что не самый чистый воздух, подозрительные дожди и специально подобранные, а то часто хитро выведенные растения. Как только человек стал доминирующим видом, он настолько активно начал воздействовать на свое природное окружение, что в какой-то момент человечество осознало, что сидит на основательно подровленном суку. В общественном сознании возникли две крайности. Экоэкстремисты призвали повернуть развитие вспять. Хорошо им ратовать за то, что невозможно, а значит и никакой ответственности за последствия реализации их идей. Другая крайность – бросить все силы на исправление допущенных ошибок. А ведь не зря говорят, заставь дурака Богу молиться, и он всерьез подумает о переброске сибирских рек на юг. Итак, преобразовываем природу.
делаем ее лучше. Осушаем, как нам кажется, бессмысленное болото, орошаем безжизненные степи, а в результате реки мелеют, а краткосрочное возрастание плодородия почв сменяется их смертельным засолением. Вы копите деньги на электромобиль? Безупречный, как слеза его производителя. Вот только срок действия аккумуляторов ограничен. И как только электрокары заполнят мир, человечество схватится за голову. Что делать с весьма неполезным производством огромных батареек и еще более с вредоносной их утилизацией? Есть еще один стеснительно умалчиваемый штрих. Как только все мы пересядем на электротягу, в наши розетки придется заливать раза в 2, а то и более, больше электроэнергии. А это удвоение добычи и сжигания газа, угля, новые и весьма неэкологичные гидроэлектростанции и весьма подозрительные атомные. Альтернативная энергетика, заложенная в ее сути периодичность генерации, возвращает нас к перспективе заполнения планеты, если не отработанными аккумуляторами, то производствами по их созданию и переработке. Все мы, как экологически грамотные члены общества, оставляя в процессе жизни немалое количество мусора, искренне ратуем за его переработку, повторное использование или хотя бы на энергически полезное сжигание. Вот только сами почему-то не всегда сортируем и не знаем, что сжигать нужно с тем же температурным усердием, с каким уничтожается химическое оружие. Иначе из вяло коптящей трубы будут выделяться газы, аналогичные боевым. Эти примеры можно продолжать долго, но наша сегодняшняя задача не тоску нагнать, а предложить подумать о направлении, в котором мы неизбежно движемся. И если направление нам не изменить, то на скорость движения повлиять точно можем, если будем задумываться и анализировать, и чуть-чуть изменим свой образ жизни. Итак, вывод. Улучшить природу человек не сможет никогда, ибо природа сама по себе уникальная, многоуровневая, многокомпонентная, взаимосвязанная и сбалансированная система, экосистема. Многообразие видов обуславливает многообразие среды его обитания. А значит и возможность пользоваться благами соседства с теми, кому те или иные условия приходятся по вкусу. Вспомните, растения в лесных ярусах по высоте и в пространстве распределены так, что каждому листочку достается свой кусочек открытого неба. Баланс экосистемы нетороплив, но безупречен. Стоит хищнику подъесть условного зайца, как возникший дефицит зайчатины заставляет условного волка переключиться на другую еду. А воспрявшие духом русаки получают передышку для восстановления популяции. Теплые зимы раз за разом дают возможность мышам благополучно перезимовать. Вслед за всплеском грызунов сытые лисицы наплодят столько голодных лисят, что через пару сезонов молодые деревца и кустарники перестанут страдать от засилья мышей. И в этот строго выверенный, безжалостно логичный, но дающий жизнь и процветание популяциям порядок, губительно и неотвратимо смог вторгнуться только один вид – человек, назвавший себя разумным. А если уж мы разумные, давайте разбираться. И посему, коли мы не способны сделать природу как таковую лучше, то может нам помочь и в малом. Заблуждение второе. Человек должен принести пользу природе. Сразу оговорюсь. Речь идет не о таких занятиях человека, как охрана и изучение природы. Суть этих видов деятельности не заставляет людей активно воздействовать на природу. Охрана и изучение ограничивают природу от наших с вами ошибок. Мы поговорим про то, что человек делает по доброте душевной, искренне, испытывая радость от сопричастности, потому что любит. Но не та ли это любовь, что может убить, не со зла, по незнанию. Поэтому поговорим о том, как не причинить добро. Итак, мы пришли в лес, настоящий, с деревьями и травами, зверьем и птицами, грибами и насекомыми. Может, это и не дикая, еще не вкусившая заботу человеку тайга, но вполне себе устойчивая экосистема, где, по версии баснописца,
Под каждым им кустом был готов и стол, и дом. Гости красноярских столбов всегда с нетерпением ждут встречи с какой-нибудь животинкой. Не с человеком, так хоть с моралом или барсуком. И вот стоит протянуть руку, как на ладонь пикирует бесстрашный поползень. Все в восторге, шарят по карманам в поисках чего-нибудь съестного. Девушки от избытка чувств и цепких коготков вскрикивают. Джентльмены фотографируют. На вкусный шум, конечно же, прискакивает бурундук. Тут уже не выдерживают юноши. Начинают проверять, что из имеющегося у них в карманах придется по вкусу зверьку. Смотришь на эту идеалистическую картинку, и одна твоя половина, эмоциональная, радуется с городских жителей, испытывающих прекрасные позитивные эмоции. Как же прекрасен этот мир! Спасибо за то, что он есть. Это чудо какое-то. Как я без этого жил? Все. В следующий раз с детьми, со своими и с соседскими. Но вторая половина сознания, рациональная, уже представляет печальные и, увы, неизбежное. Вопрос только во времени, последствия этого единения. Для бурундука, конечно. Дорогие друзья, любое кормление диких животных сокращает их жизнь. Неизбежно. Даже если предложенное угощение безупречно как по составу, так и по качеству. Но правильного кормления диких зверей не бывает. Бурундук, соболь, лисица, глухарь привыкает к человеку настолько, что теряет перед нами природный страх. Страх спасительный, продлевающий жизнь. И рано или поздно эта маленькая, выманенная из глубины тайги жизнь оборвется от чего-то, что связано с человеком. Нет, не с тем, кто, получив волну позитива и суперфото, ушел домой, а от того, кто, вопреки правилам, приведет с собой собаку или схватит палку при виде зверька. Более того, сердобольные бабушки, опасаясь в клещевой весенне-летний период покидать асфальт, выманивают бурундуков прямо к дороге, по которой ездят машины. А для надежности, а как по-другому объяснить, встречи автомобиля и зверька вываливают остатки семечек прямо на проезжую часть. Вот такая она, смертельно опасная забота. С кормлением птиц все еще более печально. Пернатые намного больше страдают от неправильного и испорченного корма. Если даже белку мы находили мертвой рядом с кормушкой, в которую насыпано было все, от маринованных огурцов и корейской морковки до печенья конфет, то что говорить о птичьем населении с их особо устроенной пищеварительной системой. Имеющийся у нас на столбах запрет на кормление диких животных во многом сводится на нет. С одной стороны, незначительностью этого нарушения, но с другой стороны, массовостью и фактической невозможностью проконтролировать ситуацию в целом. Поэтому во всех традиционных, ставших привычными посетителями точек кормления, сотрудники нацпарка разместили информацию о правильном рационе для птиц. И вроде бы этими рекомендациями можно было ограничиться, смириться с подкормкой в надежде, что она будет состоять из рекомендованной еды. Но дело в том, что птицы едят круглый год. Более того, зимой в морозы дикой, незнакомой с соблазнами человека птахи приходится пролетать по 20 и более километров в день. Именно столько ей нужно, чтобы согреться в полете и найти нужное количество корма для поддержания как жизнедеятельности, так и способности летать, греться. Все, как мы видим, рационально, как и подобает в неулучшенной человеком природе. Что же происходит у нас? Пернатые очень быстро привыкают к, извиняюсь, халяне. Поведение птиц меняется. Зачем летать, если корм сам идет из города? С утра не подсыпали, так к обеду. И пока на столбах многолюдная осень, все хорошо, все довольны. Но вот наступили зимние морозы. И тот самый день, когда даже самые добросовестные бабушки не пришли. А птаха сидит, ждет. Вот кто-нибудь да насыпет крошек. Час сидит, два,
А ведь стремительный птичий метаболизм, исключающий многочасовые перерывы в приеме пищи, никуда не делся. И наступает момент, когда голод заставит таки вспахнуть, но что-то там в пернатом организме уже надломилось, без вовремя съеденной семечки. Любили ли эту птичку те, кто наполнял иной раз до краев кормушки семечками? Конечно же, любили, но именно этой любовью и убили, отучив добывать корм самостоятельно в трудах спасительных. А так как мы все согласны с мудрым Экзюпери и готовы отвечать за тех, кого приучили, давайте помогать птицам, но там, где у них с кормом проблема. И самое главное, где мы точно бываем каждый день. Всегда подсыплем свежих зернышек в городе, в кормушку за своим окошком. Вполне возможно, вы, услышав меня, проявите недюжинную волю, назначите в семье дежурство и, точно выполняя график, сумеете доказать, что не все одним лыком шиты. И в самые лютые морозы, довольно наблюдая, как весело чирикают воробьи, рядом с кормушкой где-нибудь в глубине столбов, будете с усмешкой вспоминать мое ворчание. Но лично моя грусть только приумножится. Потому что не в поползень вашей подшефной столовой пирует и не гаечка, а воробей. А может и ворона с голубем. Тоже, конечно, твари божьи, но они создания городские. Приспособившись выживать к нелегкой человеческой среде, они настолько осинантропились, что готовы при первой возможности навалять любой таежной аборигенке. Как ни странно, создавая достатка корма в диком лесу, мы тем самым рискуем притянуть за собой в тайгу чужие для нее виды. А они рано или поздно, как конкистадоры индейцев, выдавят типичную таежную пернатость из насиженных мест. И будут эти места уже не типично горно-таежными. Конечно, биотехнические мероприятия, все те же покупки допустимы в случаях, когда тот или иной вид попадает в кризисную ситуацию. Например, аномально глубокий, как в эту зиму, снег, сделавший недоступный корм для копытных. Но этим нужно заниматься профессионально, точечно и продуманно, и чуть-чуть меньше, чем необходимо, дабы не расхалявить животных. Но никак уж не впрок. Несмотря на то, что главная задача столбов в бытности к заповедникам была сохранение естественных природных процессов и наблюдение за ними, в конце 70-х годов на столбах группой влюбленных в природу сотрудников был реализован многолетний проект по подкормке морала. Лесникам доводились планы по заготовке сена, места и сроки, куда и когда они должны были выкладывать корма. Лесники природу тоже любили, и поэтому, если сена не хватало, делились тем, что заготавливали для служебных лошадок и своих коровок. Моралам это настолько понравилось, что они, как и следовало по законам природы, отказались от ограничений в рождаемости и за несколько лет выдали столько моралят, что поголовье этих оленей увеличивалось в несколько раз. Что уж там произошло одной из зим середины 80-х, не знаю. Возможно, все сразу. Более чем метровые снега, сырое лето с подгнившим сеном. Но факт остается фактом. Полутысячная популяция моралов, откопытив из-под снега всю более-менее доступную траву, от голода перешла на кустарник. Когда и кусты в заповеднике закончились, в лесу стали находить стоящих в глубоком снегу животных, мертвых. Вот она плата за непросвещенную любовь. Другой пример. Пример мудрости и стойкости от желания помочь во что бы то ни стало. В стародавние теперь времена возник на столбах очаг страшного непарного шелкопряда. Того самого, что называют зеленым пожаром, из-за плодовитости этого вредителя и неуемной прожорливости его гусениц. Сотрудники одного из профильных учреждений Красноярска, имеющие немалый опыт борьбы с этим злом, подняли тревогу и стали требовать, чтобы им дали возможность проявить свои могучие навыки и выжить вредителя каленым, извините, химическим железом раз и навсегда. Заповедник же занял круговую оборону, указывая на тот самый пункт о законе о невмешательстве и наблюдениях. Как, мол, Бог положит, так и будет.
Профессионалы выдвинули вполне логичную версию о вредительстве. Да наблюдаетесь, мол, сами погибнете и очаг свой распустите на всю себе. И что же? Здоровая, нетронутая, в том числе заботой человека экосистема, запустила механизм восстановления баланса. К огромному скоплению жирных, но противно мохнатых гусениц для большинства птиц со всей округи слетелись не брезгующие ничем кукушки. За несколько лет с изобилием пищи они наделали огромную армию кукушат. Был, конечно, риск остаться без поползни синиц, которые с удовольствием принялись за вредителя. Но еще большую роль в том, что очаг сибирского шелкопряда исчез, сыграли многочисленные насекомые, паразитирующие на его яйцах, гусеницах и личинках. В условиях изобилия они размножились неимоверно и за пару сезонов справились с зеленым пожаром окончательно. А теперь давайте представим, что было бы, если бы сотрудники заповедника уступили изгнателям нечисти. Избирательность химических средств – вещь сомнительная. И под одну гребенку шелкопрядом попали бы не только многочисленные насекомые, самим своим присутствием вместе с другими видами животных, делающие экосистему сильнее, но и естественные паразиты, враги шелкопряда. И в итоге притравленная экосистема, скорее всего, получила бы многолетний, хронический, с периодическими вспышками очаг сибирского шелкопряда. Что ж, дорогие друзья, давайте подытожим. Любовь к природе – великое чувство, которое нужно прививать с самого детства. Великое, потому что на нем прорастает любовь к родине, ко всей нашей земле. Но чтобы этим чувством не навредить, оно должно быть осознанным. Прежде чем сделать шаг во имя добра, мы должны подумать, не причиним ли мы его поспешностью, некомпетентностью, или не случится ли так, что мы будем любоваться не красотой и гармонией природы, а своей причастностью по ее улучшению. Так как мы это понимаем, а не так, как гласят иногда кажущиеся нам жестокими, но бесконечно взаимосвязанные, мудрые, выработанные миллионами лет эволюции принципы самосохранения природы. Так давайте же эти принципы изучать и понимать, а значит доверять им и им следовать. Всего вам доброго.